Как отличить экошпон и пленку ПВХ? Ну, первое – это визуально, то есть видно, где более качественное покрытие и менее качественное. Второе – это тактильно. Экошпон, скорее всего, это какая-нибудь меламиновая бумага. На ощупь она очень хорошо ощущается, нежели пленка ПВХ. И третье вы увидите уже в эксплуатации. Экошпон себя будет вести отвратительно, а пленка ПВХ будет вести себя достойно на протяжении долгого периода времени.